Давайте. Я голова громадской организации «Союз матерей в Мы начали проведение акции. 8 числа было открытие акции, где матери Украины, жены и сестры обращаются к президенту Украины, громадскости, с вымогами, прошением и требованием. По вопросу соблюдения конституционных прав наших детей, мужей, сыновей, которые находятся в АТО, которые защищают на сегодняшний день, защищают нашу, наше государство, наша, нашу незалежную Украину. Но при проведении акции и до нее мы встретились э, с таким противостоянием силовых структур, и у нас есть вопрос. Мы вам сейчас покажем... Съемки, которые снимали, это не все съемки. Мы вам периодически будем показывать эти материалы, которые у нас есть. Что поменялось в нашей Украине? И у нас вопрос: а что защищают наши дети, мужья и братья? Зачем они рискуют жизнью? Зачем они оставляют своих детей сиротами? что изменилось в стране после Майдана. Да, мы прогнали Януковича. Да, мы думаем, прогнали его банду, как мы называем их. Вы каждый сделаете вывод. Если люди, силовые структуры государства, которые называются службой безопасности Украины, ведут себя по отношению к женам с семьям, матерям, сестрам, таким подобным оз... ну, таким отношением, что они сделали, вы увидите с этих сюжетов. Задайте сами себе вопрос. А может быть, на манеже все те же?